Questo. Toc. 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 Ah! Привіт, мене звати Анна Шевченко і ви дивитеся зірковий коктейль програму з присмаком таланту та популярності. Сьогодні ми ближче вас познайомимо із хлопцями, які просто таки зводять з розуму дівчат Росії та України, фабрикантами, які знають, що таке епатаж. Дон Теста Алінік у гостях у програми Зірковий коктель. Привіт! Дякую за те, що завітали до нас на зірковий коктейль. До речі, як ваш настрій? Здравствуйте. Здравствуйте. Отлічне настроєння, все прекрасно. Наша програма називається Зірковий коктейль. Доречно запитати вас, який ж ваш улюблений? Ну от спецподалі. Я, я три роки працював барменом, поэтому. научился различать <laughs> коктейли. Но сегодня захотелось попробовать в, чер в Черкасах местный коктейль, который называется Малайзия. Вот я увидел, захотел попробовать на что-то Стра новое. Странная ассоциация. Да, да Вадик <laughs> вот, я предложил другой. Вот. Он предложил мне Red Juice. Э тоже какой-то коктейль очень хороший, да, ты говорил? Ну, да. должен быть вкусный. Сок ну, не, может... Спробуем, сок не знаем, может быть. Сок а, не может быть вкусный. сок. Ну да, я думаю, что это очень вкусный коктейль. Да -да. Володимо, ты задав, что работал певний час барменом. А что за часы такие были? И... Чи подобалось тебе эта работа? Чи необходимо было? Нет, это счастливое время было, потому что я лет семнадцать... 17. Когда концертов не было. <laughs> ну, я помню, с... да, 17 лет я начал работать, потому что я понял, я поступил в институт, и я понял, что это уже как-то не очень круто сидеть у родителей на шее, и начал а, искать себе какой-то заработок в Харькове. Я там, MC работал, там, я пел, где что еще придумывал. А потом у меня брат живет в Ипатории, родной мой. А, и я к ним приезжал, и там устраивался работа. ну, работать бармен. На период моря, на период туристов. Да, там, да, потому, что... классно, самое, самое оно. И работал... Самое очень... да, сам, это вообще работал прекрасно. Доки Максим буде готувати коктейлі, пропоную з вами трошки поспілкуватися. Створення вашого дуету безпосередньо пов'язано із фабрикою зірок. Скажіть, як вам вдалося досягти успіху на відміну від деяких ваших колег? Дивіться, можна переспати ще з можна. Давайте знаєте, якщо чесно говорити, головне те, що, ну, во-первых, ми підписали контракт з талант груп. Возьмем Наталью Тише, тише Вот, конечно же, я не могу просто напрягать. Да-да. связки. И огромная работа всего коллектива. То какие ингредиенты самого вашего успеха? Ну я я думаю, что в первую очередь это трудолюбие, желание стремиться совершенствоваться, быть лучше заниматься и э, твердо стоять на земле понимать что если ты чего-то добился если тебе удача подвернулась если ты чего-то добился не нужно останавливаться можно идти дальше и работать над собой и удачи одном ну, из интервью вы сказали, что раньше фильмы можно было смотреть, ну а теперь слушать. Скажите, можно вважать девизом самой вашей творчества? Да, может, ну, у нас девизов но, на самом деле очень много, и это а один... все они непристойны, поэтому ну, говорить в эфире. Но... А Пристойно, да, все будет отлично, все уже хорошо. И еще, ну, то есть реально, прекрасного предела нет. Все, что, все, что связано с, как Вадим говорил, с трудолюбием и усовершенствованием самого себя, то все наши девизы. Потому что а зазвездиться можно когда угодно, и каждый хватает звездную болезнь. Но если рядом есть люди, которые в тебя останавливают, и говоришь, чувак, чувак, тихо, работай. Все, да, все, Поэтому... Все, все. Поэтому... У вас есть такие люди, которые вас Конечно, у нас так... всегда. Ну, с с кем все будет разумело, а то есть... Ну, мы друг другу сами говорим, потому что у каждого это бывают периоды, как взлетов. каких-то Когда кажется, что ты э -э стал выше на какую-то степень, и ты знаешь уже больше, чем другие, и тебе кажется, что... Я лучше, а, а тебе говорят, подожди, ты это неправильно сделал, как бы ну, немножко не так. А ты, да нет, я же я вообще да. я лучше всех. У нас основной еще наш друг и наш наставник это Олег Воронович, который наш, да. ну, является нашим самым продюсером, потому что мы в основном с ним работаем, и вот он тоже он очень прямолинейный. Очень, да. Поэтому если даже тебе да, кажется, нет, если нет. тебе да. кажется, что ты вроде как бы все правильно сделал, нет. А, было бы приблизно так, можно предать и почалась у вас хвороба. И кто вас повертав на землю? Нет, такого не было, чтобы там прям, не знаю, делали какие-то сумасшедшие поступки. Просто когда после фабрики было немножечко у нас, ну не знаю, как, не знаю, у кого-то из нас, было такое, что когда там... Турах били, кричали там это наши поклонницы, там, выходите, там это все и от этого эйфория просто и да, может это. быть что-то там, там закройте дверь я не хочу чтобы они там меня фотографировали там, что еще. Но... самое самое главное начинается да, самое яркое начинается у всех я думаю артистов когда ты только становишься популярным мы парни из обычных городов вообще которые ну там известные в своем узком кругу только и тут у нас три месяца показывают по телевизору потом ты выходишь топ людей кричат тебе понятно понятно это срывает крышу но многие называют это звездные болезни я называю звездной болезнь немного, ну, я думаю, вот сейчас что-то чуть другое. Это просто эйфория, это неадекватность от того, что тебе пришло э, быстро, так моментально. Тем более деньги мы выиграли. То есть мы можем порадовать вас, шановные прихильницы, у Дантеса Олейника не было зерковой хворобы. Один з останніх проєктів, у якому ви берете участь, це фабрика зірок Росія, Україна. Скажіть, будь ласка, чи дійсно там така несправедливість по відношенню до українських артистів? Як про це пишуть в інтернеті та розказують на телебаченні? Ми взагалі ні говорім то несправедлива навіть обична. Те, которые говорят, что это все плохо и заслуживают, это люди, которые явно либо проигрывают, либо проигрывают сами себе, там морально слабы. Мы э, просто считаем, что это прикольный классный конкурс, э, который идет на таком неимоверно рейтинговом канале, который показывает весь мир. И э, при этом нам дается возможность показать себя, и то, то как нас судят, это уже вообще не важно. Те четыре человека, которые сидят в жюри, это их работа. Им надо это делать. Делать это... шоу. Да, шоу, там судить. А когда есть разница, когда кто-то выступает, зрители просто хлопают, или когда выходим, мы, зрители нам срывают у них башню и кроют. И уже не важно, хоть нам скажут жюри, что мы плохо поем, мы там ужасные, типа артисты. О, это я никогда в жизни этому не поверю. ну то есть... Пожалуйста, говорите что угодно, как говорит Вадик, я не 100 долларовый купишь, чтобы всем нравится. Да. Поэтому главный результат это как зрители реагируют. На нас зрители реагируют хорошо. Поэтому нам все равно справедливо нет. Да, просто еще такой момент, что когда мы ехали туда, когда мы ехали в Россию, мы же понимали, что мы едем на чужую территорию. Мы понимали, что мы не так уж известны, как наши конкуренты. Із Росії всі глядачі проекту Росія Україна фабрика зірок помітили, що кожен ваш виступ відзначається певною якоюсь епатажністю. То ви показали двійника Віктора Дробуша, так то ви. в а, эту тяжуре подорвали. Mm -hmm. а, с чем это связано? Вот, это высловлены вы свои протест, или mm -hmm. что а, так завоевываете так... и прохилинить или до Не, вы знаете, это просто все случилось очень спонтанно и это как э, карты просто все вот сожились. У нас просто концертный директор, он очень, он очень сильно похож, похож. ему все время говорили, что э, ты похож на вот, а, ну как, кстати, часто когда мы приезжаем на концерты и там говорили сидят Слушай, а случайно не Виктор Дробыш что? Нет, я концертный директор. <свят> <свят> <Но> его... <свят> да, да, я сказал, что я поговорю, Денис, если там будут будет в жюри сидеть Виктор Дробыш я говорю я обязательно тебя вытащу не знал, я не знал как я вытащу, но потом у нас по была такая постановка, говорю Дэн залазь ты в Зайца а, он... и, опять же то есть он не должен был ну да, танцевать там? вот просто так у нас получилось что не хватало людей нужно было кому то выходить на сцену и... И... Да, но да, мы, мы вообще да. не протестовали ни против кого мы, мы единственный просто кто там был с юмором потому что все очень, серьез... очень ну, серьезно, есть... да, все все серьезно относятся к этому конкурсу нельзя то есть во первых а в россии там очень сложно с... как то так с такой проявлением такого юмора. Причем да, причем пер кампе. первый канал там ограничения огромные стоят, то есть все должно быть четко. Хорошо, а мы позволяли, да, нам да, позволяли да. Ну, и нам позволяли это. це сама вас и люблять ваши профессии. ваших глядачек, ваших прихильниц, сердца ваши заняты. Я понимаю, что это вопрос вам стало часто, но, может быть, такие Ну, вопрос. Нет, но мое сердце, смотрите, что для музыки не занято, для личных отношений я нахожусь в отношениях, мне очень прекрасно в них, но... Я разделяю очень хорошо семью и работу, и когда я выхожу на сцену, публика, я должен очень, ну то есть не должен. Я люблю публику, я люблю людей, которые находятся. Я отдаю им все, что у меня есть внутри, душу, любовь, и поэтому, но это никак не пересекается с моими отношениями. А после концерта. А после концерта никак не пересекается это с этим, поэтому я я люблю свою единственную. А так. И я вообще волк, свободный волк, птица в полете. Она сказала трушканы так. Не, ну знаете как? Я могу так сказать, что для меня вообще отношения это... Какие у нас тут не открываются. Знаете, отношения это очень все серьезно. И опять же, если там говорить о любви, это же все очень такое личное мод. У меня есть подруги, с которыми я весело провожу время. мои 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 подруги моя, моя малая команда вам подобаются. О, ну, все время говорил, мне так нравятся глаза. Ты конечно, ты же сразу глаза смотришь. Не, ну потом, понятно. Да, поэтому, как бы. Спасибо, потребна картинка, а далее уже Ну, я же говорю, нет, просто первое впечатление, то есть, ты видишь Первые человека, слова, первые, первые слова, слова, которые говорятся. Потому что mm. может идти нереально какая-то кукла модели, она что-то скажет, там два слова, и ты сразу ну... Она здесь скажет Сергей Довлатов. Да, И поэтому, а бывает, вроде так, ну, неказистая внешность, да, а начинает говорить, и наоборот, находишь в человеке где-то какую-то привлекательность. Но я уже нахожу никого в Ну, как мои. Как мои прекрасно прекрасные. уже скуштували коктейли. Как вам? Ну, я да. просто поражен, я буду заказывать это каждый день. Я буду просить друзей, чтобы они тоже заказывали мне. Какие у вас планы на мой будни? Как надали будет развиваться ваш Мы собираемся записать уже новую песню, даже не записать, выпустить. Мы уже записали, и скоро на радиостанциях вы услышите наш новый трек, потом мы и снимем на него клип, соответственно. Ну, и еще, конечно, у нас планируется вот сейчас как бы тур. Да, первый кстати. город, да, тур по Украине. И я думаю, что осенью у нас будет очень много-много чего интересного. Да, у листья пожелтеют, кстати. Листья пожелтеют, и еще у нас будет много чего да, интересного. Да, и по Германии собираемся прокатиться Да. Стороны. И, а, еще в августе мы едем на конкурс «Новая волна», который, на который нас пригласил Игорь Крутой, как в качестве гостей. Поэтому много-много много интересного. Все же на этой позитивной ноте я хочу вам подякувати за беседу творчих вам, вам. успехов, благо прихильниц, которых, я думаю, вас так немало. А я нагадаю вам, шановні телеглядачі, что с вами был дуэт Фильмы и Анна Шевченко. Уже наступного тижня мы приготовим новый зерковый коктейль.